Обязательно надень прямо сейчас наушники, потому что ты услышишь кое-что особенное. Именно так звучит сердце при аортальном стенозе. Давайте прямо сейчас, ребята, разберемся с вами, что это такое и почему оно возникает. Итак, давайте представим, просто представим. Систола желудочков, да, вот наш левый желудочек, мощная камера, которая с огромным давлением выкачивает порцию крови прямо в аорту. И если с сердцем все в порядке, то ничего патологического, когда мы будем аускультировать, мы не выслушаем. Но если в аортальном клапане, который располагается вот здесь, возникает стеноз, то есть его сужение из